Здравствуйте, дорогие люди. Сейчас будем с вами читать статью Синельникова о легких, потому что, м, ну, скажем так, третий случай у меня в жизни с такой тяжелый момент, э, и диагноза нет. Диагноз именно, сейчас мы с вами вместе его и поставим к концу этого ролика. Думаю, открою сама, посмотрю, может, что-то новое Валерий написал по легким, потому что первый случай, когда я столкнулась с тяжелым туберкулезом у человека, две каверны были пробиты. Не пробиты, а в легких были образованы уже две каверны. На этой стадии, значит, попал ко мне пациент, и мы справились за буквально 2 месяца на расстоянии. У него начали зарастать каверны, и когда он пошел на МРТ, одной уже не было более мелкой, а вторая была, заживала уже. Я работала исключительно с психосоматикой, и я тогда не знала Ингу. То есть ее ритуалами я не пользовалась. Это были беседы, это было воздействие огнем, это мы сжигали страхи, это я одежду как бы человека тоже там сжигала, как болезнь с него снимала. Несколько раз это все было, он мне там высылал. Вот. И вот результат. Вот. Но что объединяет всех людей, вот, которые... Потом были воспаления легких, я даже не считаю это, потому что сейчас у всех людей идет воздействие на легочный аппарат. Вы знаете, нас и поливают тут химией, и вирусы запускают, потому что такое? Это сила и радость жить, легкие, да? Это способность радоваться. Чакра-то, анахата, она для чего? Любовь и радость. Где оно? Мы этим пользуемся? Нет. Мы не пользуемся этими чакрами. А почему? А потому что, как в том фильме про маму, мама, помните фильм старый-старый с Гурченко и с Боярским, где козленок бежит, убегает от волка по лесу, да, сзади Боярский за ним, значит, скачет. И козленок плачет: вот почему я не слушался маму, почему? А Боярский ему вслед: потому что козел. Вот давайте разберемся, как это, что и происходит. Все люди, которые обращались ко мне с такими моментами, у кого были поражения в легких различных, там даже эмфизема или просто затяжные бронхиты, перенесенное воспаление легких, в острой стадии воспаления легких, когда закалывали антибиотиками и забирали человека из больницы, и мы восстанавливали легкие. Через голову восстанавливаются легкие. Исключительно так. Если, поймите, если туберкулез на расстоянии поддается, да, а местные врачи не верят в это, и им говорят, что без вашего этого отравительного препарата, как он называется, то, что дают туберкулезникам пить. Блин, я забыла. Ну, 2 таблетки, и собаку можно убить этими вот таблетками. 2 таблетки. А назначают горстями этот препарат. Я сейчас не буду пытаться вспомнить, как он называется, но он известный. Самый популярный и единственный препарат с советских времен, который назначают при лечении туберкулеза. Так вот, я немножко подстывшая, чуть-чуть переохладилась вчера, но это не важно. Нормально, прекрасно себя чувствую, просто это немножко подкашливаю. Так вот, что значит, почему я сейчас решила заняться вот съемкой этой? Потому что одна из моих пациенток, значит, потеряла время на то, что ей было дано делать. И книгу Синельникова, которую я сказала читать еще на консультации, она взяла в руки только постфактум через 3 месяца, когда уже припекло, что называется, потому что после чисток, после работы ее начала сжать эта сущность, которую она взрастила с детства, и повела ее не теми путями, скажем так. И вот когда я снова назначила сеанс с руганью, потому что так нельзя себя вести, вот, она только взяла книжку Синельникова, понимаете? То есть почему-то люди попадают под болезни легких именно те, у кого есть главная болезнь жизни — прокрастинация. Я снимала ролик на эту тему, можете открыть,
прокрастинация — это болезнь, и узнать, что это. Почему-то вот все эти люди, кто ко мне обращались, у всех этот один дополнительный, скажем так, диагноз. Снимаю на этом канале, потому что если удалят, то удалят, потому что все темы, касаемые какого-либо, не буду говорить чего, воздействия на какой-то орган, они порицаются ютубом и удаляются ролики. У меня уже не один удалили на этот счет ролик. Вот, однако попытаемся. Значит, смотрите, вот что пишет уважаемый мною Валерий Синельников. Легкие олицетворяют способность брать и давать энергию жизни. Проблемы с легкими возникают из-за нашего нежелания или страха жить полной жизнью, дышать полной грудью. Что-то мешает вам брать от жизни все, что необходимо, и отдавать себя полностью этому миру. Какие-то ваши мысли и эмоции буквально давят на грудь, не дают вздохнуть свободно. Пневмония, туберкулез, рак, пневмосклероз — это лишь разные проявления скрытого подсознательного нежелания в этом мире. Золотой абзац. С каждым словом соглашусь. И я думаю, человек, для которого я снимаю этот ролик, очень сейчас согласен. И это нужно было понять еще 3,5 месяца назад. И из этого абзаца выписать себе в аффирмацию такие фразы. И я с удовольствием и радостью дарю энергию своему мужу и беру от него то, что мне нужно. Это первая фраза. Второе. Потому что есть вопросы и к отношениям с мужем в том числе. Я имею в виду отношения интимные. И их надо решать, потому что ключевое, что, сейчас извините, что дает энергию женщина, где в близости с мужчиной, да? Вот. И здесь, как ни крути, а нужно делать это правильно и умеючи. И вот это главный принцип исцеления. Вот помните такие истории про животных деревенских, где вот умирает курица, да, сидит такая дохлая курица, и вот петух за петухом подлетают к ней и совершают с ней всякие действия нужные. И курица раз, там, с третьего, четвертого петуха, уже закудахтала. И это правильно. Вот. И здесь вот это жизненный потенциал, который женщина получает от мужа своего, он необходим, и мужчина должен получать свою энергию от женщины. Вот. И этот процесс тоже нельзя останавливать, это нужно уметь его проводить и правильно. Дальше, значит, следующая фраза, которую нужно вынести из этого абзаца для своей аффирмации. Я живу полной жизнью и дышу полной грудью. Можно так записать. Вот, при этом нужно отречься. То есть сейчас вот я пытаюсь накидать вам фраз для отречения и для составления аффирмации. То есть в отречение мы запишем: я отрекаюсь от неверных представлений о половой жизни, отрекаюсь от страха дышать полной грудью, от страха жить радостно, потому что я совершенно точно знаю этот страх, через вас пообщавшись, да, вот. Отрекаюсь от того давления, которое я сама своим сознанием на себя оказываю. Вот это все нужно записать в систему отречения. Дальше. Следующий абзац. К воспалению легких приводит отчаяние, усталость от жизни. В вашей душе растут эмоциональные раны, им не дают залечиться. Совершенно точно. Когда человека бьют какие-то жизненные обстоятельства, это я в основном сейчас говорю по прежним пациентам, потому что там вот были и отчаяние, и усталость от жизни. Вот. А здесь, понимаете, совершенно благополучная семья, совершенно благополучная семья, и профессия, и
радость, вроде бы все должно быть. Почему? Все в сознании сидит с детства, с юности, непозволение себе чего-то делать, непозволение себе высказывать, что человек хочет, непозволение себе радоваться, ощущать. Все это забивается колом в сознании и потом дальше выдается вот такими диагнозами, как ставят потом уже вам, понимаете? Так вот, что мы вынесем в аффирмацию из этого? В отречение, значит, отрекаюсь от отчаяния, от усталости от жизни. А в аффирмацию мы занесем, я останавливаю свое саморазрушение, которое допускала излишними эмоциями. Можно так, да? Или останавливаю свое... Я остановила, как вот лучше сформулировать, ухожу с пути саморазрушения. Можно так сказать, записать в эту аффирмацию. Или так, с удовольствием и радостью, легко и непринужденно я отказываюсь от собственного разрушения через сильные эмоции. Можно так написать. Вот смотрите, бронхит, любимый друг многих людей в холодное время, да? Отражение невысказанного гнева и претензий. Но если вы наругались с кем-то, если вас душит обида, идите, кричите, нужно кричать или петь дурным голосом, чтобы это дурное вышло. Очень хороший способ, есть у меня ролик, как убрать, про основной канал говорю, как убрать агрессию лимоном. Вы трете лимоном себя по правому бедру и выше, от печени до правого бедра по боку. Трете, трете. Сойди с меня всякий гнев, агрессия, невысказанность. Вот, можете по вишутхе тоже накатать лимон. И в этот лимон потом закопать. И, матушка земля, забери с меня агрессию, гнев, невысказанность. Но когда вас трясет, если вы уже допустили такое состояние тряски от гнева, тут уже, конечно, один лимон не поможет. Тут надо идти орать, тут надо идти, может быть, стрелять в тир по своему врагу. Но в любом случае у вас должно это выйти куда-то. Рубить дрова, должно быть что-то такое. Тот огонь, который вы приняли в себя яростный, он должен выйти с другим полем из вас. Ну вот рубить дрова очень даже, да? Топором полупить в нужное место. Это вот очень хорошо. Дальше. Что пишут про бронхит. В семье очень нервозная атмосфера, нет мира и гармонии, споры, ругань, крики. Редкое затишье. В таких случаях дети являются очень чуткими индикаторами атмосферы в семье. Они тут же реагируют заболеваниями верхних дыхательных путей. Совершенно точно. Дети всегда хватают дети и собаки, и коты. Ну, коты не меньше подвержены, но все равно на них просто не так видно. А то, что они депрессируют, когда ругаются, это однозначно. Вот. Ну, дети и собаки. Извините, что связываю вместе, но это они все наши дети. Так вот, они очень даже реагируют. Только вы поругались с мужем, если вы особенно кричали, все, ждите насморка, ждите температуры 37,2. Субфибрильная, что называется. Вот, и кашель, желание рявкнуть на весь мир и заявить о себе: посмотрите на меня, послушайте меня. И здесь все. Тут и вопросы невысказанности, что на вишутхе сидят. Вот что он еще пишет. В таком случае научитесь выражать свои чувства, не подавляйте в себе эмоции. Смело говорите то, что вы думаете. В некоторых случаях кашель выполняет функцию своеобразного тормоза, ну, чтобы отношения не разрушить, чтобы не наговорить лишнего. Если вы осуждаете поведение людей, высказываете вслух недовольство и критику, то кашель помогает вам сохранить... То точно, видите, я не читала до этого статью, но так оно же так понятно. Сохранить хорошие отношения с другими людьми и научиться выражать вслух только одобрение. Думаю, что время тратить? Давайте сразу по делу вместе. Так вот, как это записать? Я легко и непринужденно высказываю свои мысли вслух. И к моим словам все относятся с уважением. Вот это тоже краеугольное, потому что тут еще один паразит сидит, кроме хетида, еще и арктида. Вот. Это нужно записать в аффирмацию и отречься от чего? От невысказанности,
от блока в Вишудхе и от того, что... И вообще от болезни, от кашля, да? Вот. Когда нужно, тогда рявкну. Надо себе позволить, когда нужно, рявкнуть, крикнуть. Может, голос сорвете. Ну, это такая отдача будет от тех сил, которые вас жрут. Может и такое быть. Ничего страшного, голос восстановится. Астма, ну это отдельная тема. Это, ну давайте почитаем, потому что многие страдают, и тоже астма, она уходит, если человек вот это осознает. Случаи были. Астма, подавленный всхлип. И часто его источником является какой-то детский конфликт, связан именно с матерью. Именно с матерью. Страх потерять мать, страх, что мама не любит, страх, что мама воспримет его, как бы, что мама от него уйдет и откажется. Вот, например, так и неосуществленное желание ребенка признаться матери в каком-то своем проступке. Астма – это попытка выразить то, что никаким другим путем выразить невозможно. Вы подавляете в себе определенные эмоции. У вас нет эмоционального самоконтроля. Такие люди не способны дышать для собственного блага, наслаждаться жизнью. Однозначно правильно. Астма у детей – это боязнь жизни. Да, как и у взрослых. Астма, боязнь жизни. Еще какая, все в страхах. И в жизни не признают это уже. Сильный подсознательный страх, нежелание быть здесь и сейчас. У таких детей, как правило, сильно развито чувство совести. Они за все принимают вину на себя. Да, ну, здесь не та ситуация, о которой я хотела говорить, поэтому можем это отставить. Но те, кого касается вот отношения с матерью, знаете, значит, средства от этого есть. Это проклятие матери снимается, потому что вот здесь уже как проклятие можно рассматривать, да, такая мама, которая не видит, что ребенок ее боится. И снятие этого проклятия тоже чистки, расчеты, чистки и написать аффирмации тоже. И что здесь можно записать? Что я уважаю материнскую любовь к себе, я